Зритель мой, здравствуй. Я глубоко убежден, что на свете всего есть три призвания – учить, лечить и Богу служить. Сегодня у нашего теплого камина мы поговорим о самом главном и интересном, о человеческой жизни с врачом милости Божией. А чтобы стать врачом милости Божией, нужно учиться не только в институте или в академии. На мой взгляд, нужно прежде всего учиться у самой жизни. Моя собеседница Валентина Кудрявцева. Здравствуйте, Валентина Алексеевна. Здравствуйте. Волнуетесь? Почему? Нет. Нет? У вас здесь очень уютно и приятно. Спасибо. А вы часто видите, как доктор, что люди волнуются, когда приходят к вам на прием? Конечно. Потому что некоторые приходят, и что-то их волнует, и они ждут вердикта от врача. Поэтому некоторые приходят за тем, чтобы узнать все-таки, почему его тревожит тот или другой симптом. И цель наша такова, что мы должны не только правильно поставить диагноз, но и также помочь человеку, чтобы качество его жизни было хорошим, независимо от возраста. 80 ему лет к нам и 90 лет приходили. Поэтому стараемся помочь. Валентина Алексеевна Кудрявцева родилась в Брянской области. В 1954 году семья переехала в поселок Пограничный. В 1965 поступила в Уссурийское медицинское училище. После его окончания работала в Кавалеровском районе на руднике «Хрустальный», где была избрана секретарем комсомольской организации. В 1979 году окончила мединститут. Доработала на станции скорой помощи, затем в поликлинике участковым врачом и пульмонологом. Избиралась секретарем партийной организации медицинских работников Ленинского района города Владивостока, депутатом Думы Приморского края и руководителем общественного движения «Женщины Владивостока». В 2010 году была награждена званием «Заслуженный врач Российской Федерации». Вдова, двое сыновей 36 и 44 лет. Вы родились на Брянщине. Да. Это такое место, где была страшная война, где села и города были сожжены. Вы помните ребенком в воздухе была горечь послевоенная? Вы это помните? Мне было лет, может быть, 5. Я помню рассказы матери. Я помню то, что еще сохранился дух. Это был партизанский край. Мама, дед были связаны с партизанами, отец был на фронте. И по вечерам люди разжигали костры возле своего дома и готовили еду, как в лесу, в землянках, на стоянках партизанских они это делали. И несмотря на эти годы, уже прошли после войны, может быть, 52-й год, 51-й, еще это сохранилось. Я помню, что еще не все было так хорошо. Дома были покрыты соломой у некоторых. Работы не было. Поэтому многие покидали свое место жительства и ехали на заработки. В частности, мой отец уезжал в Архангельскую область, чтобы валить лес. Это зимнее время. А потом снова приезжали, и они работали в колхозе. А вы уехали на Дальний Восток, ваши родители, вернее, только потому, что здесь была более сытная жизнь в то время? Вы знаете, и до моих родителей люди уезжали. Кто уезжал на Сахалин, они оттуда писали письма, говорили, что там много земли. Я не могу сказать, что сподвигло моих родителей, но по переселению, так я понимала, товарные вагоны с нары были такие, и семьи ехали в таких вагонах, разжигали костры на станции, где-то там далеко останавливался поезд до вокзала, и мы там, в общем, это помню. И вы под свист, конечно, паровозных гудков, тогда это были паровозы. Сколько ехали? Месяц, наверное? Мы уехали, я не знаю когда, но когда приехали, был июль месяц, когда уже все посадили огороды. И, естественно, мы остались без самого важного в питании любого человека, особенно брянского, это картофель. Картошка. Да. И нам приходилось питаться
в основном макаронами. Мама их отваривала, зажаривала луком с маслом, было очень вкусно. Конечно. Колхоз имени Сталина, который там назывался так в то время, Вы куда приехали в Приморье? Это был 56-й год. Куда? В какое место? Это называлась станция Градекова. На сегодняшний день станция так и называется, хотя поезд, в общем-то, жаль, не ходит Владивосток-Градекова. Вот. Сейчас это называется поселок Пограничный. Кто-то уехал в село Барановку, кто-то уехал в другие, значит, села, которые были в пограничном районе. Мои родители сразу же ушли работать в колхоз. Ну, а мы, дети, бегали по двору босиком. Детство – это счастье, Валентина Алексеевна? Или это трудно? Вы знаете, и счастье, вот лично для меня, для любого ребенка, счастье должно быть в детстве обязательным. Для меня это было не совсем счастье, ну, в силу своего здоровья. Вот. Но, несмотря на это, конечно, было стремление родителям помогать, потому что я была старшая. И Сколько у вас детей? у нас 4. 4. Да, 3 сестры и брат. А если не секрет, в силу здоровья вы болели? Коротко скажу таким образом, что на Брянщине, ну, мне было, наверное, 1.5 года, а родители, раньше не было вот таких уборочных машин, которые сегодня есть. И были жатки, вручную рожь серпами жали, снопы вязали. Ну, а меня, наверное, не с кем было оставить. И меня посадили у края поля на рогожку, скорее всего. Но вокруг были, конечно, колосья валялись. А как любой ребенок, он руками тянется за все предметы и в рот. Вот такая же ситуация случилась и со мной. И вот такой колосок попал у меня в нижний бронх правого легкого. Но коль медицина у нас была несравненно, как есть сейчас, было бы совершенно иначе все, то, конечно, я посетила массу лечебных учреждений, было всего, и долго не могли поставить диагноз. Пульмонологических не было отделений тогда. Это тубдиспансеры, просто терапевтические отделения. Процедуры были очень жесткими по тем временам. Сегодня это, конечно, не так. И вот в 1966 году приезжает наш знаменитый хирург Федор Григорьевич Углов. Углов, это который ваш доктор? оперировал до 100 лет. И у меня сейчас мечта, ему поставили памятник, вот поехать в Санкт-Петербург и положить у подножья этого памятника цветы. Он вам помог? Он определил меня вызвали причину в ваших страданий? ординаторскую. Нет, вызвали меня в ординаторскую, показали ему снимки, потому что ни туберкулеза нет, ну, не могут ничего. А вы страдали, конечно. А я страдала. И он сказал одно слово. Он был хирургом, который занимался и хирургией органов дыхания, хирургией сердца, то есть много. У него есть книга, очень хорошая, знаменитая. Я считаю, что каждый доктор должен ее прочесть. И он сказал одно слово, а я уже тогда училась в медицинском училище уссурийском, резекция, то есть резать. И вот в уссурийском тубдиспансере доктор-хирург Амяга сделал мне операцию, и, просыпаясь от наркоза, я услышала слово «колос, колос, колос». Этот колос поместили в банку и всем показывали. Сколько вы с этим колосом проходили? Ну, лет 16. А пошли в медицинское училище, потому что болели и хотелось помочь себе и понять причину? Вот правильное ваше слово – это «понять». Потому что я видела вокруг, что никто ничего не может сказать определенного, да, пока еще Углов не посмотрел. Вот. А там была очень хорошая библиотека. Вот. Поэтому я открывала книги, смотрела вот это все. То есть, авось у меня так, а это может это про меня. Значит, у меня может быть такой диагноз. Ну, вот так. Искали, как-то пытались что-то понять. А потом дома я жила, но длительное время отсутствовала, потому что в больницах находилась. Вот. И, конечно, видела всю эту медицину, как, что. И я лучше всего из профессии ее понимала. Конечно, я хотела еще быть педагогом. Но...
Вы закончили сестринское отделение или фельдшер? Нет, я закончила фельдшерское. Вы фельдшер Мы по первому учились образованию. 3,5 года после 8 класса. Конкурс был очень большим. И потом, конечно, мы отрабатывали. Я на кукурузнике с подушкой летела с Уссурийска в Кавалерово на работу. Рудник «Хрустальный»? Да. Ну и как молодая фельдшер приехала туда, а там сложная жизнь, шахтеры и вообще... А ты одна и все должна решать. Нет, там работали, заведующая была здравпунктом. Здравпункт относился к участковой больнице, потому что мы не только работали на здравпункте, но и участковой, значит, больнице. Приходилось на вызова ходить, вести и детский прием, акушерский прием. Работала цеховой врач, если непонятно, мы к ней обращались. Молодые горняки. Я была там секретарем комсомольской организации. Жизнь была очень интересная. Я знаю, что у вас был случай, вы спасли жизнь шахтеру. Нет, не жизнь спасла, просто это один из шутливых таких моментов было. Ну, работа шла работой. Там кому-то швы накладывали, мерили давление, смотрели, профосмотры проводились. В шахте был забор воды, ну как там, все как положено. Просто был смешной случай, когда идешь по горизонту, а там бурят шпуры. Идешь по горизонту, закладывают это взрывчатку. что? Валентин Алексеевич, что такое идти по горизонту? Ну, по Не все горизонту это поймут. линия такие, несколько таких горизонтов. Мне нужно проверить было аптечки, нужно было сделать забор воды. То есть у меня были свои обязанности. Вот. И слышу, один из горняков кричит: «Давай воздух». То есть он молотком, значит, делал отверстие, шпуры туда певал, чтобы заложить потом взрывчатку. Ну и не идет у него этот воздух, он кричит об этом. А шланг под ногами у меня, смотрю, там свистит воздух. Ну, взяла пластырь у себя в сумке, закрутила, завертела. Оказала первую помощь Да, аппарату. шлангу, да. Шлангу. Валентина Алексеевна, на ваш взгляд, без каких качеств нельзя идти в медицину, по вашему определению? Ну, во-первых, это любить человека. То есть, кто к тебе пришел, неважно. Иногда похож на бомжа, да? Кто-то пришел, денег у него нет. Кто-то пришел, требует такой. Ко всем им нужно относиться. Вот у тебя стол, ты врач, да? Ты должен все это забыть. Кто? Перед тобой прежде всего человек, который ждет от тебя помощи или разъяснения того, что ему непонятно, что с ним происходит. Второе – это, конечно, любить саму медицину, наслаждаться ее, то есть читать, то есть, и получать радость, если больному хорошо. У врача Кудрявцева, и кроме работы, очень много всегда общественных дел. И комсомол, и женские союзы, и чего только не было. Зачем вам это надо, Валентина Алексеевна? За это не платят деньги и отнимает кучу Вы сил. знаете, мы живем в обществе. Люди в этом обществе разные, и социально они тоже разные. Поэтому, когда ко мне приходит человек, я должна знать, как он живет. И, конечно, было время, моменты, когда я понимала, что не только я могу помочь как врач, у него нет денег, допустим, на лечение. У него нет денег, допустим, сделать какие-то обследования. Как он живет, в каком жилье он живет. Поэтому, конечно, мне хотелось каким-то образом повлиять на то, чтобы ему было лучше. Ну, дома, наверное, говорят, зачем тебе это надо? Отдохни. Что значит «отдохни»? Для меня слово «отдохни» – это активно двигаться. Вот сейчас была эта эпидемия, по возрасту отправили, как говорится, в карантин такой. Для меня Наказание. это было… Это все. Я вспомнила песню Славы «Одиночество». Как она называется? Сволочь, одиночество, да. скука, да? Скука и Вот, да, еще я еще как. не знаю там смысла вообще ее песни в этом отношении, но я это почувствовала, думаю, Слава точно определила. Так Вы что баллотировались в депутаты Государственной Думы. в Государственную Думу это были выборы. Раньше было кто против
против одного кандидата было больше всех. Вот поэтому нужно по этому округу было доизбирать. И выбирали, значит, Владимира Владимировича Путина в президенты. И в марте этого же года, 2000-го, были, да, выборы в Государственную Думу. Ну, зачем вам? Ну, доктор Кудрявцева больше, может, принесет пользы обществу, чем депутат Кудрявцева. Не знаю, что там кто думал. Я была напрямую всегда говорила. Почему? Потому что мне нечего терять. У меня нет Свечного заводика, бизнеса и счетов у меня в офшорах. есть стол, у меня есть ручка, у меня есть фонендоскоп. И вот месяц был дан на то, чтобы я занималась агитацией. И однажды я забежала в свой кабинет, ну что-то надо было, и у меня возникла такая тоска по моей работе, по моему столу. Я прервала свою предвыборную кампанию, у меня просто умерла мама. И я сказала, все, я не буду. Что вместе с мамой из жизни ушло? Вы знаете, когда, я считаю так, умирают родители, как спина голая, за тобой нет тех, от которых тебе тепло, которые вот, ну ты чувствуешь, что ты еще и молод. Вот у меня есть сейчас крестная еще, ей много-много лет, но она моя крестная. Я чувствую себя, я уж не такая вот древняя, в кавычках, да? Она в Ангарске живет. Вот она мне, ну, поздравляю с днем рождения, иногда звоню, она говорит, дочь, ну как ты там? То есть это счастье, что тебя называет кто-то дочерью. Это Да. счастье, я согласен. И вот чего хочется успеть Ну еще? вот- Что хочется сделать еще? Ну, мне хотелось кое-что посетить еще, где я только не была. Молодец. Это самое первое. Потом хочется еще кое-что прочесть. У меня уже есть, ну, как говорится, примерно что-то. Увидеть какие-то вот спектакли, что-то, ну, музыка – это все, конечно. Я еще мечтаю о том, чтобы все-таки ко мне приезжали в гости. Я отмечаю свои дни рождения, да, вот, чтобы приходили, кто еще остался из моих однокурсников. Мы встречаемся. Кто-то из друзей остался. Их мало, но не есть. С кем-то хочется все плюнуть и помириться. И сказать, ну, Давай простим да, друг другу, всё, Господи, всё. что там. А много таких людей, с кем хочется помириться? Трудно. Трудно, невероятно трудно. И хочется, чтобы на той стороне, с кем миришься, понимали, да, что не просто «ага». Что это не слабость, Да, а это не твоя слабость, мудрость, а это сила. мудрость. Да, есть немного, но есть. Куда бы вы хотели съездить? Самых первых 3 пункта, 3 места на земле или в России? Ну, во-первых, я еще хочу съездить на свою родину, На Брянщину. на Брянщину. Поклониться всем тем предкам, которые там остались лежать в земле. Родственники у меня еще есть там, очень прекрасные люди. И, конечно, я люблю Санкт-Петербург. Хотелось бы, конечно, еще раз ездить в Калининград. Ну, вот Молодец. пока, да. Молодец. Чем лечите душу? Как отдыхаете, Валентина Алексеевна? Мы все про работу да про работу. У меня есть дача. И что, в земле поковыряться – это отдых? Это А вы счастье? знаете, еще Павлов говорил, что нужно разделять умственный труд и физический. Ты видишь, как роза расцвела, да? Как другие цветы цветут. Там лук вырос, там капуста, что-то еще. Это другое поле деятельности, другие, как говорится, картины, не только вот больной, там кухня, домой пришел, телевизор, там интернет и прочее. А тут еще и другое. Это птицы, это, может, где-то ежик пробежал, это запахи, это просто снять все, макияж, просто косынку одеть, И что-то. всё, и Да. Книга, театр, Эта книга обязательно. музыка – это отдых? Музыка, да, это отдых. Особенно люблю классическую музыку. Если я бываю в Москве или в Санкт-Петербурге, обязательно мне хочется пойти послушать. За что вы любите классическую музыку? Ее не все любят. Вы знаете, надо вот просто в нее войти, в эту музыку. А если просто пришел вот так, поворачиваешь голову, заглянул в телефон, и что-то там играют, это нет. Это просто нужно войти в эту музыку, понять ее. Вот Любимый так вот. композитор?
Нравится Шопен, ну, Чайковский, естественно, тут. Дальше Сибелиус. Мне нравится его композиция такая, но это Финляндия. Тоже очень такое сильное произведение. Когда я была в Финляндии, я купила его диск, ну и дома вот иногда прослушиваю. Вот, конечно, Рахманинов. Ну, там у нас много таких вот. Много. У вас слезы близко? Вы можете заплакать от каких-то вещей в жизни? Конечно. От чего можете заплакать? Конечно. Ну, даже иногда слушая какую-то музыку. От обиды. Обидно, От да, боли. бывает, да. Но здесь обиду так в сторону отодвинуть. Как говорила Скарлетт, да, я об этом подумаю завтра. Или можно себе сказать: так, все, терпение. И еще раз, если это произошло где-то на работе, да, то я беру себе, ну, минуту или сколько-то. Ну, справляемся с этим. Вы очень много что знаете о человеческой плоти, о человеческой физике, о человеческом теле. А душа есть у человека? Вот вы слушаете наше сердце, наше дыхание десятилетиями. Вот есть там где-то душа, Валентина Алексеевна? И однозначно трудно ответить. Я думаю, что она есть. Потому что помимо того, что человек как физиологическое существо, да, он еще и думает, он еще совершает поступки. И я думаю, что вот там еще руководит что-то другое. Потому что наш главный физиолог мозга, да, она как-то сказала, ее спросили о душе, есть она или нет. Бехтерева. Вот, да. И она сказала так, что мы еще не знаем об этом. Вот я хочу ее словами сказать. Еще я не знаю. Но не отвергаете. Не отвергаем, ни в коем случае. А вы думаете о смерти? Скажите честно. Думаю. Вы ее боитесь? Боюсь смерти в болезни сложной. Понимаете? Болезнь бывает разная. Поэтому, как говорится, ну, как-то в комсомольской песне пелось, да? Что если смерть, то мгновенная, если рана небольшой. Вот так. А там за чертой что-то есть или кто-то? Я думаю, что что-то есть. Почему? Потому что приводится много различных примеров. Я не буду говорить о своем понимании этого, но я думаю, что существует что-то. Последние блиц-вопросы. Зима или лето? Я люблю позднюю осень и люблю раннюю весну. То есть и не зима, и не лето, осень? Ну, зима, если брянская, то зиму. А если нашу с ветрами, не очень. Ваши любимые цветы? Трудно, они все такие прекрасные, красивые. Но я думаю, что это ромашка. Ромашка. Сколько стоит булка хлеба? Я покупаю батон 50 рублей. 50 рублей. Любимый цвет? Зеленый. Зелень – это кислород. Я пульмонолог. Люблю зеленое. Филипп Киркоров или Николай Басков? Конечно, Филипп Киркоров. Почему? Потому что у него есть изюминка. Басков. Без просто изюма. певец, да. И продолжите фразу, последний вопрос. Счастье – это… Что такое счастье? Счастье – это когда тебя понимают, но и второе – это любят. Спасибо, Валентина Алексеевна. И вам спасибо огромное. Живите, пожалуйста, долго. Вот все, что я вам хочу сказать. Ну, как получится. Постарайтесь. У нашего теплого камина мы говорили о самом важном, о человеческой жизни с доктором и с женщиной. И то, и другое с большой буквы. С Валентиной Кудрявцевой. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.